Да. Давай. Ваньке позвонить. Звони. Если Звони, я наберу, бля. Бля. Ну. <кх> он спит после ночи. Просто Вин сам позвонил, сказал. Он с тобой гулял? Да, он спит. А где вы гуляли? Какая тебе разница. На верандочке? На верандочке было ОЕС? Да. У вас да, на верандочке я... было ОЕС? Тебе никто отчитываться не будет, да, Вин спит. Не, ну мне интересно все-таки, где Ваня а был. А тебе Поэтому... какого хера? У тебя какие права Уверишь, на него? Ты что ты с вчера гулял. Мне интересно, где он с тобой был вчера. У тебя <как> какие права на него? <как> На веранде. В смысле права. У меня прав нету вообще никаких. Ну, вот и молчи. Сейчас позвони мой ты Хочешь? Я же тебе говорил, звони. Хорошо, блядь, ты напросы нахуй. Ребятки, лайкаем. Спасибо, Никита. Спасибо, братан. Ребятки, реально лайкаем. Родные я, все вместе, напрас... ребятки, все нажимаем. Родные, все нажимаем. Никита, спасибо. Макс, спасибо, спасибо, пацаны. Сейчас, Сейчас я найду только. Сейчас, так, Деванька. А вот он что, вечер? Вань, привет, дорогой. Ты проснулся уже. Он слава Богу, что не разбился. Думаю. Вдруг спишь еще после ночи. Вань, можешь зайти на минутку? Тут надо кое-кого на место поставить. Роды, все вместе, ребята. Я думаю, что они сразу поймут. Хорошо, дорогой. Зачем на место? Я же на месте. Куда мне еще? целую, пока. Целую, блядь, целую. Сейчас побачишь. Ты Ваня звонил. Ваня не может целоваться с такими, как ты. Сейчас побачишь, блять. С такими, как ты, не будет целоваться. А с такими, как я, буду целоваться. Так а со мной не надо целоваться. Со мной надо по-братски. Вот так вот. Ну, вот с тобой и будет по-твоему, а со мной буду по-моему. Ребят, у нас перчатка X3, X5. Ладно, X3, 5, ребята, 5. все вместе. Родные, все вместе. Родные, все вместе, 15 секунд. Ребята, X3, x Родные, все вместе, красавцы. О, команда из сердца полетели, красавцы. Вин человек краса, слова, спасибо, блядь, огромное. отличие от тебя. Блять, Никитос нахуй, спасибо, спасибо огромное. Спасибо, Кытенька. Спасибо огромное, твоя цель. Маришка, спасибо, Марина, спасибо. Вин человек слова, в отличие от тебя. Кто, от Ваня? Да. В плане, а что, что, я что, могу, что человек слова, а я, что не человек слова? Вин сказал Фреде, все, Вин слово держит. Так, он пришел? Да. Сейчас, подожди. Сейчас Фреде, надо одеться. Блин, без трусов буду бить ты в тикток сразу. Сейчас зубы почистил, да? Ну хорошо, я понял. Слушай, ну давай тогда мы его как-то приветствовать, приветствовать будем, чтобы когда он придет. На колени. А, Ваня ждем, Ваня ждем. На колени. А, <с illnesses> ты На ты колени перед встать? стать? Станешь, блядь. А как ты думал? Конечно, стану, конечно. Это же, это же мой великий человек, который у меня здесь есть, поэтому да, стану. Ну вот и станешь. Стану буду стоять на коленях, нахуй. Говорит, Ваня, ты самый лучший, ну, а ты, ты, самый, ты самый классный, ты самый охуенный человек на этой планете. Да, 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 тебя, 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 да. Я понял, я Он просто звонил по телефону Ване и говорил, что Ванечка, просыпайся, мы вчера с тобой хорошо погуляли на верандочке. И говорит, я тебя целую, все, давай. Вот я у него спрашиваю. Ты ты, кто, хера, ты наша да, интимная. Я жизнь? могу. Ты кто право давал? Ты Шлямбур. Право на что? Рассказывать о нашей личной жизни. Ты, ты бля... сам только что в эфире это рассказывал. Ты, вы... ты сам только что это в эфире рассказывал. Это я, я имею право. Понял? А мне нельзя типа? А тебе нет. Что за несправедливость? Позволено мне, не на тебе. Понял? Вот и все. Ребята, киньте перчатку. Мы же сзади? Okay, 15 секунд, ребятки, 15 секунд. А у нас перчаток же нету, да, по-моему? Блять, у нас перчаток 0 ну, винов. Да, у нас перчаток нет, был, мы же просрали тут батл. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Теперь же нету никого, да, ребят? Не знаю, ну ладно. Кому ты звонишь? Вань, привет. А что такое? А, <как> Ой, я понял. Ну все, я все понял. Ничего страшного. Сука! Хорошо, хорошо вам. Хорошо, брат, дорогой. спасибо огромное. Спасибо, спасибо, хорошо, брат. Вань, спасибо. Все нормально, ничего. Никитос, спасибо, пацаны. Да, спасибо нема за огромное. Что Никитос, Ваня. брат. Да, блядь! Пиздец! Ваня, Ваня нема за что извиняться. Да встань ты с колен, ты шучок. Вань, все хорошо, перестань. Я понимаю, что у тебя дела, ничего страшного. Хорошо. Та не, ой, та не переживай, Господи, помилуй. Нет, Ваня, все нормально. Говорю, не переживай, все. Все хорошо, все в силе. Давай пока. У него дела просто. дела срочные. Он не смог прийти. Отзвонился. Я потому что ни хера не понимаю. Мне сообщения какие-то приходят. Все, а... я посмотрел. Зву. Я не знаю, что это. А, Подожди, звонит, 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 звонит. Да, Вань. Да, я с ним сейчас играю, но... Да, ты, блядь, я ему сказал, что он вот тебя не беспокоил, он заебал меня тоже. Иди, но... громкую, связь, звонит, свечи, блядь. громкую звонит, связь идет, блядь, звонит, как идет включи. да? Ну, я понял. Бля, еще тебе посылаю, да? Сука, бля. <laughs> да, так и сказал? Включи громкую связь, блядь. Он говорит, бля, он своими поцелуями заебал. говорю, грязь, просто пиздец, успокойся, нахуй, пожалуйста, меня хотя бы не трогай. Пизды, пизды. Блядь, пизды, нахуя пизды. ты, вот, нахуя ты человека беспокоишь? Вин просто на совещании, что ты пиздишь? Вин в совете директоров сидит, главенствуешь, а что ты гавкаешь? Включи громкую связь, брехун, блядь. Давай, давай, хорошо. Брат, громкую давай. связь включи, хорошо. Он грязь, сейчас зайдет, сказал, он сейчас зайдет, сказал. Он сейчас зайдет, говорит, с него. Он сказал, сейчас зайдет. Да, я тебе скажу. Можешь посмеяться, Рады, но и все. Так и все вместе. Он говорит: рыжий, что в себя поверил там, или что? Я говорю, да, блядь, ну, туда-сюда же начинает выделываться. Говорит, за, за твоей спиной, говорит, легко стою. Говорит. Я прекрасно бачу, что ты изображал разговор. Там не было никого. Ну, ты и просто так слышишь, так... что мне звук позвонили. Но... У нас x3. Я что, блядь, выдумал? Выдумал блядь, это тебе или что, по-твоему? Конечно. Что ж ты громко мне это надо? А что ж ты громко Ребята, 10 секунд X3, 10 секунд X3, ребятки, 10 секунд X3, RD. Бобер, звонить, а что Нихуя себе. Ваня ему будет звонить. Нихуя себе. Спасибо, ребят, Зая, спасибо. Нажми 3 лайка, я, ребята, Да вы есть? Очниться. Очниться? Ну, очнуться. Тебе же почнулись. Здорово, брат, здорово. ты давно в эфире? Ты уже собрался выходить, честно говоря, ты зашел. Я вижу, тебя ловлю на, вы, на выходах, да? Mm -hmm. угу, а ты от меня не убежишь. Котик. Котик, от меня не убежит. Я тебе не котик. А кто ты мне? Ты мой, котик. Мой. Не мы как хотим, так тебя и гладим. Против шерсти. Не знаю, пошерсти. каких животных ты там приручив, а мы точно не приручишь. А сейчас ты котик злой, какой-то, мне кажется, нет? Злой. Моден, да. Моден, да. Различная. Как любишь, чтобы тебя гладили? Против шерсти или по шерсти? У меня нет шерсти. Ты лысый? Ну, честно говоря, перед спектаклем побрился, потому что мне там надо раздеваться до пояса. Вообще, Побрился. До пояса. А что ты показываешь? Мышцы там свои? Ты накачан? До пояса. Да, такие накачаны. Так, у меня обычное тело не накачано, и, слава богу, сейчас не такое полное, что стыдно. Обычное. Обычно нормально, да? Уф, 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 о, тише тише, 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 уф, уф, вы видели, вы видели, вы видели, что он показал, а шалеть, а шалеть, пацаны, держите себя в руках, держите себя в руках, держите, пожалуйста, держите, я говорит, да. там ржет, говорит, нифига звезда. Звезда, всем тут нравится, ну а что здесь, да? Банки такие, бля, серьезные, все заметили, говорит, бля, если он раздеется, будет очень-очень интересно всем.